Ведь Всемирный банк говорит о том, что по итогам этого года глобальный ВВП упадет на 4,5%. Но есть надежда, что в наших двусторонних отношениях Россия и Китай смогут практически сохранить уровень, достигнутый в прошлом году. Это был рекордный уровень, примерно 110, 108, 110 миллиардов долларов взаимной торговли. Но кроме того, у нас в конкретных сферах, например, в области сельского хозяйства, неплохие продвижения вперед, энергетическое сотрудничество. Поэтому можно сказать, что наше двустороннее партнерство, оно выдержало проверку вот таким сложным периодом, который мы наблюдаем в 2020 году. Ну и, конечно, то, что лидеры наших стран старались взаимно поддерживать друг друга, созванивались периодически по телефону вот в эти непростые месяцы. То, что медицинские специалисты оказывали друг другу поддержку, и Россия, и Китай на разных этапах. Это, мне кажется, важно для укрепления чувства локтя и, так сказать, вот такого общения на уровне простых людей. И будем надеяться, что, преодолев вот этот сложный период, мы выйдем на новые горизонты сотрудничества уже в 2021 году.